Народний депутат України четвертого скликання Олександр Марченко зараз у нашій студії гість нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго вечора. Ну, якщо він добрий, ну вечір. Так. Дякую. Але вже вечір. Ми продовжуємо обговорювати. Ситуацію в державі, війну на сході, трагедію, яка сталася, яка сталася напередодні, загибли 49 військовослужбових на літаку Іл-76, Так само загинуло 5 прикордонників. Так само не забуваємо, що гинуть мирні жителі на Сході, і про них якраз найменше ми можемо дізнатися інформації. Тож, як ви можете прокоментувати цю ситуацію, реакцію української влади, а так вказівки і реакцію з керівників збройних сил України? І всі ті повідомлення, меседжі, які почали сипатися вже сьогодні ввечері з приводу розслідування. Щойно ми одні з них цитували. Ну, во-первых, я считаю, что у нас сейчас в Украине очень важный этап именно и по АТО, и по военным действиям. Практически с понедельника будет создано, создано РНБО, где президент, который получил большинство поддержки населения, то есть полный легитимный президент, фактически возьмет на себя управление АТО. И вот только с этого момента мы можем понимать, что у нас есть единое командование, которое несет ответственность. И только с этого момента начинается именно натуральное, серьезное противодействие этим военным действиям. Очень важный что вы подчеркнули что нам нужно четко определиться это военные действия или террористические я считаю что это военные действия и э, мы в полномасштабной войне с российской федерацией нам не нужно э, скрывать этот вопрос мы не должны в, в, пойти по пути Путина и показывать, что останавливаться. Поэтому тогда у нас и не будет таких проблем, как с, по, по, поводу консульства, по поводу ну, то, что вчера у нас люди вышли против, против российской дипломатии. А ну, там да. на тирке люди вышли, там потом еще я долучился выполнить министра закордонных справ Украины, какие-то дипломатично... Я считаю, а думаете, что на ООН, как дипломат, так может быть, он и не имел права, это такой вопрос, а вот как гражданин Украины, а может быть, как и дипломат, он, э, проблема в том, что мы не определились до конца, военные действия у нас или не военные действия. Неопределенность дает очень много, очень много минусов. Мы четко должны определиться, что есть аннексия Крыма, и даже решение вопроса по, э, по Донецку и по Луганску не останавливает никаких военных действий. У нас есть аннексия. Мы должны понимать, что мы в военных действиях. У нас есть уже реальные главнокомандующий. И сейчас мы переходим к важному этапу. То, что только что прозвучала у вас информация, мы понимаем, что это не ополченцы, которые профессионально сбивают за 7 километров э, самолет. Мы вступаем с э, страной... Я хочу наголосить, это не 7 километров ракета подавала, а это просто в 7 километрах вида аэродрома. Конечно, да. То есть это только начало, потому что я, например, ПВОшник, и вот по нашему э, у нас есть свой антидрический центр, и мы считаем, что есть варианты контрнаступления то есть российская федерация не вводя официально войск, а переодетые люди, как уже было серые человечки до там определенного количества 4000 тысяч человек с танками могут реально контратаковать. к этому нужно готовиться и страна должна понимать, что сегодняшний день это не только может быть траур, это может быть начало большого крупномасштабного военного конфликта. это первый момент. то есть первое понимание, что это война раз. второй момент у нас четкое должна быть единое руководство. я не хочу сейчас комментировать, кто виноват и какие моменты. Я, я понимаю только одно, что должен быть единое руководство в военном времени, всегда и в военном положении всегда есть главнокомандующий, он должен поставить людей и спрашивать с них. Единственное, что бы я хотел добавить, что по поводу э, тех вопросов по поводу коррупции и всего остального, я считаю, что в этом направлении даже парламент должен принять решение о высшей мере наказания. То есть, если люди воруют, они должны быть. Ну, Пане лише... Щоб... поки Світлана не розвинула свою думку? Я хочу додати, от в це в цю ж вашу відповідь і в цю систему аналізу. Одну змінну Україна намагається в процесі цього вести перемовини щодо ціни на газ, який від якого залежать бюджетні показники, можливість функціонування економіки. Визнання війни мабуть означає неможливість ведення таких переговорів і неможливість економічних відносин. Скажіть, будь ласка, як взаємозалежні ці речі? Мое мнение такое, что если сейчас, ну, я считаю, что этот момент можно отделить. Отделить это, поскольку мы не находимся в тупиковой ситуации. В тупиковой ситуации находится и Российская Федерация. Мы являемся страной, через которую проходит транзит. Поэтому есть как вариант, можно передать это посредникам. То есть пусть, например, Германия может выступить посредником по нашей цене. Раз она ведет, то есть я бы не вел переговоры с Российской Федерацией. Потому что это шантаж э, и все остальное. Я бы передал тем людям, от которых, то есть, есть возможность э, э, возможность вести переговоры через третье лицо. Та да, вот, от пусть від гірманія, яка теж заінтересована в російському газі. Я б ділив воєнні дії від газу. Я хотіла розвинути свою думку з приводу війни, так але я зроблю трошки згодом. Оскільки якраз почали, якщо говорити про економічні відносини, Складається таке враження. Пропозиції ну, нехай третя сторона буде посередником щодо газового питання, так економічно. Нехай там третя сторона, припустимо, сполучені штати там допоможуть нам в озброєнні у війні проти Росії. Все робить третя сторона. Отакі ми прекрасні, отакі от ми чудові, отакі, от ми героїчні, але абсолютно можна було чітко побачити фактажно, і це не заперечують зокрема, і певні гості, народні депутати у нашій студії, що Європа, зокрема, у газових перемовинах, а вона швидше була таким от спостерігачем. І я перепрошую на свої влазити у ці стосунки. Вона не збирається. Тобто Україна сама має вирішувати свої питання і сподіватися там на Європу, а там ще або на Сполучені Штати Америки. Це вже якраз можна зовсім в вашому питанні. Самой увини на территории Украины я полностью с вами согласен, что все вопросы не нужно передоверять. Я, например, как народный депутат Украины, в свое время поднимал еще задолго до этих событий. Когда если помните по позиции по Тузлу, я вышел в парламенте, в нее законопроект о разрыве Будапештских соглашений по ядерному вооружению. Я считаю, что сейчас настал тот момент, когда мы можем выйти из этого договора. Не надо сделать ядерное оружие, но просто выйти и разорвать этот договор. То есть он не выполняется ни Соединенными Штатами, ни Англии изволить, вот этот ядерный статус. Нам не нужно его, мы можем поспорчатись. Я вам говорю, в данном случае есть нарушение договора. Если вы занимаетесь бизнесом или любым другим делом, у вас происходит ситуация, когда вас грубо нарешают, как минимум должны его разорвать. Как минимум тогда будет заинтересована Европа, Соединенные Штаты Америки, та же Российская Федерация, которая не захочет иметь страну с потенциальным ядерным потенциалом рядом с нами. Вот вот как один из моментов, которые как в в военном, в военном моменте. Потому что страна, которая нам противостоит, она ну, на порядок или на несколько порядок нас мощнее и сильнее. Мы должны это понимать. Значит, мы должны асимметричные действия делать, неадекватные. По газу. В газе... То, что, что означает неадекватнее? Неадекватнее? Неадекватнее есть, да. неадекватнее, То, то есть, если, например, на территорию, на нашу территорию входит 100 танков или 1000 танков, мы не можем поставить 1000 танков, правильно? Но мы можем в Ростовской области или провести такую же самую диверсионную операцию. Почему мы не работаем, если это военные действия? Почему наши женщины в Днепропетровской области, в Харькове боятся, в Луганской области? Почему гибнут наши люди? Почему, если это военные действия, почему у нас на территории Российской Федерации... Такие же простые или хотя бы люди военные, не подвергаются опасности, хотя бы теоретической. Вот только тогда, когда мы, страна, воюющая с нами, поймет, что это действие не закончится территорией, не закончится Крымом, не закончится Донецком, а она может перерасти в крупномасштабную операцию и на территории Российской Федерации, вот только тогда мы получим общественное мнение России, которое, может быть, остановит Путина в его э, безумном плане по агрессии. Від тисячі танків до громадської думки. Якщо розвиваючи думку саме про війну, ви знаєте, отоголоше оголошення війни, так визнання війни, поки що цього немає, просто лише це вербально відбувається. А воно по суті легітимізує і всі ці жертви, і всі ці загибелі і мирних людей, і військовослужбовців. Тому що все частіше, от саме цього тижня, почали почали лунати тези про те, що люди, які йдуть на війну військовослужбовці, так вони повинні бути готові до того, щоб захищати, і для того. І до того, що вони будуть гинути, ви знаєте, я не забуду, ми до цього нас такого не було звикнути. коли розшифровки з того чорного ящика вертольота готуємося к пагібанню? Так, от таке враження, що не намагаючись розібратися у цьому конфлікти, зараз готують до погибання. Я считаю, что подготовка... Легитимизуют, так, до этого легитимиз... легитимизовали а просто, знову ж таки, на Майдане певные вещи, за рахунок Майдана, користаючись тим, теперь намагаются легитимизовать еще и жертвы, и загибель. Ну, я, как бы, я насколько так. понимаю, ваши мысли хотят просто использовать войну и прикрываясь войной. Ну, это, во-первых, это и будет и так, мы должны все-таки мир циничен, политика очень цинична, это и будет независимо от этого. Легимитизация войны дает возможность а не только минусы, а дает плюсы. Мы должны четко понимать, что это военные действия, что мы можем пусть мы маленькая, меньшая страна, но мы сильная страна, мы тоже можем ответить. Давайте вспомним Финляндию, которая противостояла Советскому Союзу. Да, она не потеряла ни свою независимость, не потеряла. Да, потеряла часть территории. Но у нас есть другие примеры, где страны расслаблялись, не легитимизировали, и в конце они получали оккупационный режим. Вот по какому пути мы сейчас пойдем, от этого и зависит. Пане Александре, а если размирковать все-таки, кому может быть выгодной легитимизация официального оглашения войны України з Росією сматриться. войны, війни она уже есть У нас аннексия Крыма. Крима, То есть нам не нужно нічого другого. это есть лігімітізалізація. Легометиза... То тут че... я хотів би да. можна от так, я так, просто ставлю крапки на ди. Якщо ми кажемо про легітимізацію, ми тут маємо на увазі, що, наприклад, РНБО завтра а, переназиває не антитерористична операція, а називає дії, які йдуть зараз на сході, війною. Правильно разумеется, Хати? Да, я единственное, что готов сказать, что, например, НБО может выставить какие-то последние условия для Российской Федерации. То есть э, нам не нужно вести переговоры с людьми, нам нужно вести переговоры с населением, нам нужно вести пропаганду. Вот мы привозили в Киев сепаратистов реальных, которые не брали в оружие в руках. Понимаете, люди вообще не боялись заходить, выходить из поезда. Они мы их заводили в подвал правого сектора, показывали, люди настолько там не э, информированы, это один вопрос. Но те люди, которые Которые за деньги взяли оружие или за какие-то преступления, с ними не треба вести никаких переговоров. Переговоры Переговори можна вести только показати з руководством Російської Федерации. Да. Ми привозили людей, uh, сепаратистів, які не брали в руки зброю, але які мали певні переконання. Хто ми? Ми просто... Чи, взагалі, наскільки ну, широка в, така практика, що займається да, цим. Очень мало. На жаль, этим ніхто не займається, на жаль, мало каналов показало. Я вхожу в усеукраїнское ополчение. которая как раз занимается подготовкой молодых ребят для проведения боевых действий и которая занимается подготовкой тех людей, которые готовы проукраинские настроены на тех территориях, которые сейчас оккупированы. Это в том числе и Крым. Только це єдиний спосіб, як ми зможемо або виграти громадянську війну. Э, люди, які приїжджають з Львова із Києва, вони не виграють війну в Донецьку. В Донецьку можуть виграти люди із Донецька. Ну але от просто ситуація, про яку ви щойно сказали, Нет. це вже ну, єдине перше на сьогодні свідчення, яке прозвучало від наших гостей, щось схоже на інформаційну боротьбу, щось схоже на э, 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 якісь ознаки, перші ознаки пропаганди або просто інформація. Я вам скажу, э, що ви на передовій. Э, ми, ми Давайте смотреть, это не те войны. Можно выиграть войну в вашей студии. В вашей студии или в каналах можно выиграть войну. Вот такой мир. И поэтому очень сильно не уделяет э, внимания, на мой взгляд, не уделяется внимания именно направлению пропаганды. Как на украинских каналах, так прямо простыми, даже элементарными вещами и листовками. Надо забросать Донецк, надо забросать Луганск простыми нормальными листовками. Дидевским Конечно. Методом. Ну давайте, если мы не можем другие, ну давайте, или мы положим э, своих ребят, или мы э, потратим какие-то моменты на листовки. Еще раз говорю, люди приехали, они э, они были в шоке, что тут на русском языке говорят на майдане, что треть треть или половина людей говорят на русском языке. Это были люди из Мариуполя, есть СТБ, я показал канал, ребята из Мариуполя, те, которые принимали участие, нам удалось их уговорить, и они приехали все добровольно, мы обеспечили их безопасность. Вот, так это как один из, из один из акций, которые мы пытались провести. Ви знаєте, перед цим був Юрій Дерев'янко. Він якраз саме говорив про, про певні, от що має вестися певна інформація. Ви зараз говорите знову ж таки, ми переходимо від загибелі, від воєнних дій до пропагандистських листівок. Що за рахунок цього можна виграти війну? Ви справді так гадаєте? Я в этом уверен. Смотрите, любое, любая гражданская война, любая война невозможно. Можно захватить территорию, но удержать ее можно, только если э, население. Смотрите, как давайте возьмем э, чеченские события. Только Кадыров удерживает, э, удерживает территорию Чечни в рамках Российской Федерации. Не удержит ни наш батальон из Киева, ни какой. Только местные, местное ополчение Донбасса, проукраинское подчеркиваю, проукраинское, сможет навести там реально удержать по порядок. Это единственный выход, выходы другой выход это полное э, то есть уничтожение того населения, которое там есть. Ну, на такое же мы не пойдем, правильно? Поэтому, если мы хотим выиграть эту войну, мы должны заниматься пропагандой. Но я подчеркиваю, нужно отделять пропаган... А эта пропаганда, которая э, я перепрошу, нагнуть украинские телеканалы и их... Как надо Нет, я на, Нет. наоборот. Украинские да. телеканалы должны, вот смотрите, мне, с одной стороны, это позитивно, что мы как бы для украинцев, но смотрите, очень тенденция, которая вот на мне лично не нравится. Вспоминаем чеченские действия в России. Постоянные вот эти цифры 250 погибших. То есть нам нужно представлять мнение и тех людей, которые там находятся. Ведь там люди, не все же там одни бандиты, уголовники и все остальное. Давайте говорить, правда, что там есть большая простойка людей, которые взяли автомат, а еще больше, которые возьмут. Автоматы, если мы также будем делать, и реально усилит эту базу. Понятно, что ключевой состав это специалисты, очень большое количество российских Федерации, но очень большое количество уголовников, там это все есть вооружение. Но масса все-таки пока та, именно поэтому, по этой территории, она пока на стороне этих людей. Вот если мы переедитируем эту массу, или не то, что ведем она будет проукраинская, они самостоятельно сделают, только тогда нас ждет победа. При, другой, при другом раскладе э, мы получаем долго, долго, ну, долгосрочный конфликт. То, что и добивается, ведь Путин прошел Чечню, он понимает, что он проиграл в этом плане. Он собирается сделать нам Чечню здесь, это как один из планов его вариантов. Какие шляхи такого информирования возможны? Первое, нам нужно определиться с лидерами, раз, которые там должны быть. Мы не дорабатываем с милицией, которая там, ведь она переходит на их сторону, раз. То есть нам нужно определиться с местными лидерами. У нас есть, допустим, есть Ренат Леонидович, там, который воспринимался, есть партия регионов определенные. Эти люди, лидеры уже утратили легитимность. Но нужно и с ними говорить. Но нужно говорить с разными людьми, которые есть. То есть я считаю, что децентрализация. Вот нужно находить актив, при том тот актив, который силовой актив, и с этим активом договариваться. То есть создавать ну, по, грубо, грубо говоря, создавать всеукраинское ополчение Луганска, Донецка, Харцизска. Вот основной сегодня был телефонный звонок из этих людей. Они готовы реально, они боятся, у них же жены, дети и все остальное. Они готовы брать оружие и бороться со всеми. Их интересует порядок и спокойствие. Давайте сейчас выдавим сепаратистов их руками. То есть хотя бы в тех регионах, в которых они не сосредоточены. Вот это вот та, ну, то предложение, которое мы выносим. да, То есть нам нужно сейчас, чтобы борьба перерастала, не украинская армия э, борется на территории Луганска, а пусть местное местное ополчение. Там очень большое количество людей готовы к этому. Мы просто с ними не работаем. Вот в чем наша проблема. А мы вам дякуем, Александр Марченко, народный депутат Украины 4-го скликания, вы гостем эфиру каналу 112 Украина. Дякую, Александр. Дякую.